волшебная река. Мы с тобой не усидим, словно полетели, прямо в небе высоко. Мы летим, встретя облаков. Солнечные зайчики, девочки и мальчики, дедушки и бабушки, и цветные бабочки кружатся, летают все, другой порхают все, и смеются, и поют. Это значит, дядя Туз и сделали ушки, папу кролика. Кролик мягкий, сказку нас возьмет с собой, сказки песню оживет замечательный народ. Так бежит, быстро, быстро! Там блестит мышиный нос, там кричит лягушка два, там летит в лесу сова. Солнечные зайчики, девочки и мальчики, бабушки и цветные бабочки кружатся, летают все, другой порхают все. Дядя к нам пришел опять, значит, будем танцевать. И красиво ручками потанцуйте ручками, хоп-хоп-хоп. Потанцуйте ножками, потанцуйте головой, ой-ой-ой-ой-ой, потанцуйте животом. Странно, я уже тут,
А мною никто не восхищается. Я же забыл самое главное. Ну вот, другое дело. Сегодня я проснулся в прекрасном настроении. Да и как может быть иначе? Приятно быть самым лучшим, самым умным и самым красивым. Ведь я такой один, красивый, умный, важный, приятнейший павлин. Павлин я настроение, собою восхищение. Ах, как приятно точно знать, что лучше птицы не пускать. Люблю я всех критиковать, горжусь я сам собой. Люблю советы раздавать, ведь я один такой. Павлин я настроение, собою восхищение. Ах, как приятно точно знать, что лучше птицы не пускать. Известен мне любой вопрос, сомнения не нужно. Ведь у меня прекрасный хвост, горжусь своим хвостом. Павлин я настроение, собою восхищение. Ах, как приятно точно знать, что лучше птицы не пускать. Хочется с кем-нибудь поговорить, свой ум показать, все равно с кем. Лягушка? Эй, лягушка, где же ты? Вот они, лягушата! Ух ты, какие милые! Эти чистые лягушка, глазки, ротик, лапки, брюшка. Очень быстро я скачу, очень весело кричу. Всегда. Лягушка, ква, давно хотел тебе сказать, да ты ведь совсем не умеешь квакать. Правда? Как жалко. Я думала, что хорошо квакаю. Ну что ты, отвратительно. А ну-ка, поквакай. Ква, ква, ква. Ну вот, что я говорил. Совсем неправильно. Сейчас я тебя научу. Бери пример с меня. Ква! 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 Поняла? Запомнила? Повтори. Ква! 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 Получается? Ну как тебе сказать? Иди еще потренируйся. Ква, ква, ква. Вот я молодец. Научил бестолковую лягушку квакать. Что бы она без меня делала? Ребята, а вы когда-нибудь видели, как ловко прыгают обезьянки? Видели? Кто видел? Поднимите ручку. Ой, сколько вас много. Молодцы. Смотрите-ка. Одна на полянке. Наши обезьянки бегут. По деревьям, по полянке ловко скачет обезьянка. Вот прыжок, еще прыжок. Догони меня, прыжок. Обезьянка, а ну-ка слезь, подойди сюда. Вот и я. Сейчас я тебе кое-что объясню. Так по деревьям не лазают. Ты же все неправильно делаешь. Бери пример с меня. Надо так. Всеми лапами схватился, всеми лапами...
отпустился, всеми схватился, всеми отпустился. Только на дереве, поняла, запомнила, повтори. Ах, вот как надо, сейчас попробую. Всеми схватился, всеми отпустился. Ой, что-то не получается. Эх ты, ничего-то ты не можешь. Иди и тренируйся. Ладно. Молодец, павлин. Научил бестолковую. Ничего без меня не могут. Пойду к реке, полюбуюсь на свое отражение. Молодцы, ребята! Похлопаем! Садитесь!
Хочешь получить какой-нибудь совет? Да нет, спасибо. Все, что мне нужно, я и так знаю. Напрасно. Я бы тебя научил правильно летать. Тогда полетели вместе. Если догонишь меня, послушаю твои советы. Я бы полетел. Да есть дела поважнее. Обратили внимание, как неправильно она машет крыльями, а еще советов не хочет слушать. Да здесь становится опасно. Ой, слышите? Кто это? Ух ты! Это я удачно зашел. Жалко, что уже сытый. Приветик, зверюшки. Пусть меня боятся, но зато я сытый. С хищником подраться, сразу быть убитым. Пусть меня не любят, это ерунда. Все равно, что чувствует еда. Пусть я убийца, пусть я злодей, но у зверей и людей тому все можно, кто все страшней, тому все можно, кто злей. Значит так, до завтра никуда не уходите. Я к вам в гости загляну на завтрак, обед и ужин. И не вздумайте убежать, все равно найду. Что же теперь будет? Павлин, скажи скорее, как нам быть? Съест ведь тигр-то! Где же Павлин? Только что был здесь. Ой, куст дрожит. Да это же наш павлин спрятался. Кут, куда? Кут, куда? Куда бежать? Что делать? Посмотрите-ка, как наш павлин на обычную курицу похож. Что это с ним? Да что у вас тут тряслось? Завтра тигр придет. И нас съест. Что же делать? Успокойтесь, надо всем вместе подумать. Если как следует подумать, то можно справиться даже с тигром. Давайте скорее думать. Если близко неприятность, очень близко неприятность. У нее большие зубы, когти острые, как нож. Не дрожи, не плачь, не бойся, ты подумай, успокойся. Как ты эту неприятность покрывайся, отбьешь. Даже с тигром, злобным тигром, можно сам простать, сразиться. Может, тигр злобный тигр стать послушным, как малыш. Может, дьявол пролиться, за лиану зацепиться. Может, даже превратиться, превратиться даже в мышь. Стоп! Вы все дружно вставайте в хоровод и держите.
буду я. Договорились? Давайте попробуем. Возьмитесь за ручки. Возьмите. Подходите к нам, ребятки, уходите. Пойдите за ручки. Подходите, кто хочет. Вы так крепко взялись, значит, поймали тигра. А теперь отпускаемся. Потанцуем. Опа. Потанцуем? Готовы? Сейчас я вам объясню.
объясню ваши ошибки. Спасибо, не надо. Нам и так хорошо с ошибками. А вот я, обезьянка, лучше всех тигра ловила. Если бы не я, то у вас бы ничего не получилось. Ой-ка, это же хвост, как у павлина. Где? Где? А, спасибо. Это у меня ж чуть павлине настроение не началось. Спасибо вам. Молодец, обезьянка, что вовремя поняла. Похлопайте ей! Молодец, обезьянка, потанцуем! Несложная затея, всегда себя хвалить. Нам тысячу раз важнее другого оценить. Повление настроение, собой восхищение, но тысячу раз важнее признательность друзей. Советы бестолковые, любой бездельник даст. Сто раз важнее слова того, кто не предаст. Повление настроение, собой восхищение, но тысячу раз важнее признательность друзей. Ах, как же это важно, за другом постоять. Вдруг тихонько скажет, ты спас меня опять. Повление настроение, собой восхищение, но тысячу раз важнее признательность друзей. Я не могу.